Всем доброе утро. У нас с утра посылочка, я адрес убрала, поэтому она так выглядит. Эта посылка дядя Саша дарит тебе и Лизе. Да, я сейчас вот открою, а вы уже все остальное откроете. Ждет. Знаешь, какие с утра у нас подарки? Да. Ну ты вместе открывайте. Подожди, я скажу, когда go. 1, 2, 3, go! Что там? О, вау! Книжки! Мой брат тоже сейчас подсел на книги. А это мамина пришло. Это мамина. Ханс Кристиан Андерсен. Смотри, такой у нас нету еще. Это для Лизи, а это для меня. Аламаси? Ну, это тоже для тебя, ты тоже можешь сказки читать. Ну, я могу вам на ночь читать. У нас есть, но раздельно. А я пью. Ну, некоторых даже книжек нет, вот я смотрю. Я пью вот это. А это я даже не знаю. Way of Warrior Kid. О, дядя Саша знает, что тебе подарить. Значит, это хорошие книги. Что, дети, надо сказать дяде Саше? Спасибо. Ой, смотрите, тут еще иллюстрации. О, как я люблю. О, на каждой странице. Саша, это вообще класс. Ребята, мы выехали наконец-то после сильных дождей и штормов. Мы приехали в классный такой парк. Ну, я надеюсь, что он классный. По крайней мере, они рассказывают, что он классный. Мы здесь еще никогда не были. Сейчас вам все покажем, расскажем. Вот карта этого парка. Мы сейчас находимся вот здесь. Здесь столько разных всяких gardens, сады. Да, садовка. Вот сюда тоже надо попасть. Говорят, здесь, он сказал, птички. Вот это номер 3. Bird Sanctuary называется. В общем, сейчас пойдем. Посмотрим. О, она уже побежала на площадку. Хотя я хочу площадку ставить напоследок, чтобы я уже села, а они это самое, еще у них будут силы бегать, гулять. Ой, какое красивое растение. Там офис, этот домик. А ну идем сюда. Вау! Только трогать написано нельзя. Вот такие мишки у нас водятся. Коннектикут. О, вот такого. Знаешь, если бы у нас такое, Коля, выросло возле окна? Скунс. Кстати, недавно там на Фейсбуке в группе писали, какие вам нравятся странные запахи. Многие написали, что нравится запах скунса. Кто бы мог подумать? О, как прикольно. Да, вот эти все животные. Волки, белки, лисы. Все водятся у нас в штате. Смотрите, сколько бабочек. Ой, что это у них звук пропал? О, я слышала петуха. Сейчас мы до петуха дойдем. Так, это кто? Это семья, наверное, которая основала этот парк. Да. Основали его в 1894 году. Угу. Ну, такая история тут про эту семью. Можно почитать. Он какой сейф. Стал плохо работать у меня на камере фокус. Очень плохо. Ой, смотри, какой пазл. И смотри, тут можно нажать и как... Птичка как называется, видишь? Когда зажигается. Прикольно. О, вот еще всякие птицы, индюки, совы. Классно? How well can you smell?
А ну, нюхай. Нюхай. Вот ответы. А это что? А, это какие тут есть. Это чтобы чисто понять, какой, ну, угадать. А это вот подписано. Ну, так пахнет классно. Ага. Видишь, какие разные птицы, разные яйца у них. От таких маленьких-маленьких до таких больших. Угу. Тут есть такие журнальчики всякие. Я возьму, дома почитаем. И про парк, и про историю парка. Брошюрки. Иду. Вот тоже то что-то прикольное, как птички поют. Что, сынок? Что там? Надо руку засунуть. А что значит please do not touch? А как, что делать? Ой, я боюсь. Там что-то лежит. Смотри, там что-то лежит, и надо угадать, что там. What is it? I don't know, I'm scared. I think it's this one. И главное написано не трогать. Oh, it's a turtle. Is it? Yeah, it's a turtle. Freaking. Я не знаю, что там. Мне кажется, там что-то может было. I don't know. I think it's lamb wool. Rabbit fur. Это шкурки всяких животных. No. Да! Смотри. Turtle shell. Номер 2 это человек. Я тоже, Лиза. Кости кита, смотрите. Класс. Вот смотри, ребро кита и человеческое ребро. Или вон зайчика, ну, кролика. Ребро, чтобы сравнить. Bobcats. Очень часто у нас встречаются Bobcats в Коннектикут. А вот это что? Дикая кицка. Ладно, пойдем дальше. Так, вышли отсюда. Идем дальше. Ой, какие высокие вообще. Так, здесь, я так понимаю, эрия, где птички уже живые, можно посмотреть. Разные птицы. Лиза, у меня тоже влогер. Лиза, ты тоже там снимаешь, да? Ой, ты хороший, да. Да. Ой, какие красавцы. Ну ты красивый. Ой, красивый. Waterfall. Ой, какие у них тут, конечно, условия красивые. Этот парк, кстати, за машину $7 стоит. И я так удивилась, думаю, что это не бесплатно. Я тебя понимаю, почему. Теперь понятно. Ух ты! Сова там сидит! Сова сидит! Обожаю сов, ребята! Как я люблю сов! Смотрит, следит за моим взглядом, на камере не видно. Подожди, дочь, я хочу посмотреть, что там. Красиво как. Vulture, turkey vulture и red-tailed hawk. Где они? А, вижу, вот. Красавчик. It's like orange bird. Я сейчас все посмотрю, Коль. Okay. Там вторая, но ее плохо видно. Красивые такие места вообще. Даже сейчас пофотографирую малых. А ну идите сюда. Будет мама вас насиловать для фотографий. Могу сказать, кучу времени мы потратили на одну фотографию. Потому что мама, хватит. И уговоры, которые раньше я говорила там, для папы, для бабушки, для дедушки, уже все.
Ага, эту еду можно купить и их покормить. Я все. Так, здесь у нас курочки. О, смотри, он к вам идет, он думает, что у вас еда есть. А, это вы нашли там? I see him, the white one. А. Так, дальше. Тоже интересная курочка какая. Ой, красавцы какие! Павлин, мавлин. Хвост будешь открывать? Будешь красоваться? Они пугают так. Нет, они привлекают так. Самку. Угу. Что он делает? Спит? Маленькие такие. Ой, какой красавчик. Ой, какой красивый. That's the one I wanted to show you. Угу. А вот это большое, я не могу понять, что за птица. Неужели курица? Неужели курица такая, ребята? Надо посмотреть, как она называется. Красивая такая. Скочит. Эй. Эй. А! Don't eat my camera. He's eating my camera. Красивый здесь, конечно, этот парк. Коля уже наснимал себе видео, Лиза там пошла снимать. И немного людей, так хорошо вообще. Гляньте, эти два петуха. Они никак не поделят. У каждого своя территория. Как в зеркало смотрят, вообще так похожи. Петухиные бои прям. Лена смотрит. Так, мы проехали тут сейчас дальше, но тут мы не будем останавливаться. Я так посмотрела, это эрия для тех, кто хочет свадьбу праздновать или какие-нибудь, в общем, праздники. Красивое, конечно, здесь место, ничего не могу сказать. Сейчас уж никого нет. Где-то навесом. Я в брошюрке их не посмотрела, тоже очень красиво здесь свадьбу, конечно, праздновать. Не знаю, сколько стоит такое удовольствие, но я полагаю, что дорого. Тоже вот красивый здесь вид, смотрите. Сейчас я хочу вернуться туда вниз. Там тоже заезд есть. Посмотри, что там есть. Так, а это мы заехали. Здесь эрия для пикников. Вот я там увидела, столики есть. Можно. И опять рядышком там есть это to eat. Откушать. I'm hungry. Ты всегда hungry, Лиза. Вон, видите? Прикольно. Сюда можно так приезжать на целый день с отдыхом. Я такой не вижу. Вижу. Грили есть. Стоят. Вон тоже в эту сторону. Так, здесь есть еще для любителей тенниса. Развлечения. Поиграть. Почему бы и нет? В волейбол можно поиграть. Вот. Теннис-корт с этой стороны. Сейчас на другой дорогой поехали. Хочу всю территорию посмотреть. Главное, что вот здесь это все к нему можно или вот так мимо проехать, или пешком.
Потому что здесь парковку я... А, где вот теннисный корт была парковка, окей. Ой, какая красота, смотрите. Так, сейчас мы подъехали к Ирландскому саду. Я так посмотрела, тут много разных этих садов, я вам показывала. Сейчас этот посмотрим. Так, ребята, тот замечательный сад весь просмотрели. Там, где возле воды были, нас покусало. Это мы пришли лотосовый сад смотреть. Пошли. Есть тут еще где погулять, но мои уже все. Идем погуляем в парк, они хотят, на площадку и кушать уже голодные. Ну, хотя бы половину. Охриху! Думаю, половину мы парка показали вам и посмотрели. Чего ты боишься? Он не поломается. Не бойся. Хочу вам показать качели. Тут не во всех парках такого есть, но частенько можно встретить для маленького ребенка и мамы или папы. Так вот, чтобы вместе кататься. Прикольно. Железная, как в моем детстве. Любишь за качели? Да. Да.
Как еще раз, Коля, называется? Вот так, понятно. Сами. Боже, качели из моего детства. Не сильно, не сильно. Лиза, ты можешь сесть. Так, мы приехали сейчас в забегаловку, в Subway. Подожди, Лиза, я тебя не могу пустить. Можешь идти. Потому что дома шаром покати. Я сейчас еще планирую в магазин быстро заскочить по пути домой. Потому что после шторма все съели. Уже в середине у нас с Лизкой будет такой бутерброд. Лиза мне его тут перевернула. Ай-яй-яй. Что, блин, не закрыть его. Тут больше овощей, чем курица этой. В общем, у Лизы красивее выглядит, потому что я открывала. Чикен терияки. У нее курица в терияке, у Коли салями. Еще взяла у них сейчас 12 печенек на $6. Я тут разные взяла. И овсяные, с беленькие. А? А то моя? Вон твоя. Но они, в принципе, одинаковые. Я чай взяла. Всем, кто тоже кушает, приятного аппетита.